Я приветствую всех. Сегодня у нас очень небольшое видео, посвященное крайне простой вещи, как в фотошопе надеть шляпу и также нарисовать темные очки. В этом нам поможет один мой товарищ. Знакомьтесь, это Валера, отставной моряк, который любезно предоставил свое фото для того, чтобы мы поэкспериментировали и засунули его лысину в шляпу и в очки. Начнем с шляп. Для начала, где брать эти шляпы? Шляпы нам нужны с прозрачным фоном, то есть вырезанные в формате PNG. Чаще всего это бывает. Есть одно место в интернете, где этих шляп достаточно много. Это вот этот сайт Lena Gold. Сюда вы можете прийти за шляпами и не только. Нажав алфавитный каталог, вот здесь вы выберете раздел шляпы и обязательно что-нибудь для себя подберете. Прекрасный выбор шляп. Чтобы скачать шляпу, нужно нажать вот сюда, картинка PNG, она откроется в отдельном окне. Нажать на ней правую кнопку и сохранить как. После этого указываете путь, сохраняете и все. И можете пользоваться. Вот. Я уже себе шляп подобрал, вернее для Валеры. И, соответственно, можно уже примерять. Для этого мы открываем эти шляпы. Ну вот я открою, скажем, вот этот котелочек. Вот он у меня открылся. Я нажимаю Ctrl-A, Ctrl-C, то есть копирую ее в буфер. Перехожу на фото Валеры и делаю Ctrl-V, то есть вставляю. Видно, что шляпа получилась большая, он туда весь войдет, но мы нажимаем Ctrl-T, то есть трансформация. Здесь выберем окно навигатор, чтобы нам сделать это все поменьше, чтобы было видно. И вот в этой области мы трансформируем нашу шляпу до нужных размеров. Удерживая Shift, вы обеспечите пропорциональное изменение размеров. То есть у вас шляпа будет не так растягиваться, не так, а в соответствии с пропорциями своими. Ну вот так, допустим, нажимаем Enter и позиционируем ее на голове. Вот примерно так. Ну, казалось бы, все, но на самом деле для большего эффекта от шляпы должна быть небольшая тень. Поэтому мы 2 раза кликаем на этом слое. И в эффектах слоя выбираем тень. Ну, давайте, чтобы было его видно. Вот. Вот здесь вот важно угол. Источник света откуда? Ну, здесь источник света, насколько я вижу, прям в лицо идет. То есть можно где-то так поставить. И сделать вот немножечко небольшую тень от шляпы. Ну, может быть, как-то так. Нажать ОК. Но мы видим, что тень-то она как бы и на белое распространилась. Так быть не должно. Поэтому мы на слое, где у нас эффекты, нажимаем правую кнопку и выбираем образовать слой. Нажимаем ОК. Тем самым у нас слой с тенью станет отдельно от слоя со шляпой. Далее нам нужно лишнюю тень убрать. Тут способов несколько. Можно взять просто резинку, например, да, и вот так вот тупо стереть лишнее. Вот и все. Но в некоторых случаях это неудобно, поэтому есть один способ. Если у вас белый фон или однородный какой-то фон, можно выбрать вот эту волшебную палочку и перейти на слой с фотографией и по фону щелкнуть. У нас выделится весь фон
И потом, перейдя на слой с тенью, нажать Delete. То есть все, что вне этой головы, у нас удалится. То, что касается тени. Вот и все. Вот так. Шляпу мы эту приделали. Ну, теперь эти слои можно объединить, шляпу и тень. Объединить слои. Ну, можно попробовать еще какой-нибудь открыть. Ну, например, вот эти рога. Ctrl-A, Ctrl-C. И здесь Ctrl-V. Опять мы видим, что они получились слишком большими. Но мы нажимаем Ctrl-T и уменьшаем их до необходимого размера. Ну вот так вот. Ну, чтобы влезли, можно немножко трансформировать еще. Или деформацией. Трансформирование, деформация. Можно эти рога немножечко подтянуть вниз. И напялить эту касочку. Точно так же делаем тень. Окей. Опять идем на фотографию, выделяем. Идем к рогам. Здесь образуем слой с тенью. Вот он. И нажимаем Delete с этим выделением. Убираем лишнюю тень. Снимаем выделение. Вот готово. И соответственно можно теперь примерять либо эту шляпу, либо эту. Теперь давайте попробуем рисовать очки. Уберем пока шляпу. И попробуем нарисовать темные очки. Для этого выберем инструмент перо и сделаем вот такую вот заготовку вокруг глаза. После этого мы выбираем вот здесь инструмент угол. И вот за эти узелки вот так вот их сглаживаем. Сглаживаем этот самый контур. Ну вот примерно вот так. Теперь вот здесь выбираем инструмент стрелка. И настраиваем наши точки. То есть делаем форму очков приемлемую для нас. Ну, скажем, это как-то вот так. Теперь создаем новый слой для очков. На контуре правой кнопкой выполнить заливку контура. И здесь выбираем черный. Вот такая штука. Delete нажимаем, удаляем контур. Теперь мы дублируем вот это вот. Вот это одно очко. Ну, можно Ctrl-J нажать. Слой продублируется. И перетащим его вот сюда. Теперь зайдем в редактирование, трансформирование, отразить по горизонтали. Ну и расположим его как нам надо. Теперь эти два слоя с отдельными очками объединим. Ну и нарисуем перекладину, да, вот эту на переносице. Точно так же выберем инструмент перо и нарисуем вот такую вот заготовку. Выбираем инструмент угол и сглаживаем наши точки. Так, стрелкой переносим их. Вот так. Создаем новый слой. Правой кнопкой выполнить заливку. Черный цвет. Контур удаляем. Смотрим. Ну, мне кажется, окуляры надо немножко сдвинуть. Переходим на слой с ними, выделяем один из них и двигаем.
Ну, наверное, вот так. Теперь попробуем сдвинуть все вместе. То есть выделяем слой с очками и с перекладины. И вот этим инструментом их подвинем. Наверное, вот как-то так. Можно Ctrl-T нажать и их чуть-чуть еще увеличить. Например, так. Снова подвинуть. Ну, чуть-чуть можно Ctrl-T и чуть-чуть повернуть, может быть. Вот так. Теперь переходим на слой, где у нас очки, сами окуляры. Зажимаем Ctrl, щелкаем по ним. Появляется вот такое выделение. Заходим в меню выделения, модификация, сжать. И ставим, ну, я поставлю примерно 7 пикселей. Ну, это зависит от конкретных размеров вашей картинки. Надо экспериментировать. Ну, у меня где-то вот так. Нажимаем ОК. Получились вот такие штуки. То есть это нам, чтобы оправу нарисовать. Теперь создаем новый слой, самый верхний, и делаем редактирование, выполнить заливку, черный. Вот мы залили эти внутренние области. Снимаем выделение. И теперь 2 раза кликаем по этому слою и делаем теснение. Вот видите, появились блики. Ну, здесь можно экспериментировать с различным расположением цвета. Вот здесь вот, чтобы разные эти блики рисовать. Настройки смягчения, размера, глубины. То есть можно подобрать какой-то интересный блик. Вот здесь вот можно глянец вот этот менять. Но оставлю пока так. Нажму ОК. И теперь перейду вот на этот слой, где у нас как бы оправа. И тоже сделаю настройки эффектов. Здесь тоже включу теснение, чтобы у нас стали видны вот эта оправа. Здесь тоже можно экспериментировать. Ну, еще нам надо объединить, забыли мы про переносицу, вот с этим слоем. Ну теперь нужно еще дужки нарисовать. Мы тоже берем перо, вот здесь вот, и делаем дужки. Создаем новый слой. Или можно прямо на том слое, где у нас переносится, это делать. Здесь я выберу выполнить заливку, черный. Удалю контур. И здесь нарисую вторую. Вот так. И тоже дам ей эффект. Скопирую вот отсюда. Скопирую вот отсюда эффект. Скопировать стиль слоя и сюда вставить, клеить стиль слоя. Вот таким образом. Но теперь нам надо этот слой поместить вниз под окуляры. Вот так. Теперь все эти 3 слоя можно нам объединить. И сделать опять же тень. Но здесь цвет тени надо выбрать ближе к телесному какой-то. Ну вот примерно такой. И поиграть с направлением света. Ну, наверное, вот так. Смещение большое делать не надо.
Ну пусть будет вот как-то так. Вот такой вот человечек в очках получился. Можно его надеть в шляпу, либо вот эту. Я надеюсь, что кому-то было интересно, кто-то эти приемы сможет применить. А у меня на сегодня все. До новых встреч.